Здравствуйте. Приехали сотрудники компании «Печной царь» и установили мне печку «Дача» вариант 1 и дымоход компании «Ферум». Все сделали согласно спецификации. По времени уложились в районе 7-8 часов, без суеты. Вот первая закладка. Если кто-то спрашивает по поводу дыма, дым вообще не обнаружен. Сюда ничего не тянет. Шибер открыт полностью. Спасибо компании «Печной царь». Молодцы.